27 марта в стенах НУК состоялась встреча представителя международного молодежного лагеря World Camp и студентов университета. Цель проведения подобного мероприятия – привлечь молодежь к активной социальной и культурной деятельности. Студентам была представлена презентация о жизни и деятельности лагеря. Данная организация ежегодно проходит в 40 странах мира конференции берет участие около тысячи студентов, политиков, спортсменов, артистов не только Украины, но и других стран Европы, Африки и Азии. Главной темой является жизнь ради других. Участники лагеря выступают за здоровый образ жизни среди молодежи. После окончания презентации студенты задавали волнующие их вопросы и интересовались более подробной программой лагеря. Здравствуйте, меня зовут Роман, я представитель международной молодежной организации IWF. То есть это сама организация, она молодежная, была основана в Южной Корее в 2001 году. Основная цель и организации мы проводим в разных странах, уже городах. Это разные презентации, молодежные, да, форумы. Вордкэмп это не только уникальная возможность получить опыт волонтера, но и обрести интересные знакомства.